Если спросишь меня, что такое любовь, я, скорее всего, ничего не отвечу. Вместо тысячи самых изысканных слов обниму тебя нежно за крепкие плечи. Если спросишь меня, где так долго была, я тебе расскажу, как в надежде на встречу я искала тебя. Но любовь, как игла, в стоге сена искать можно целую вечность. В ожидании тебя я писала стихи, те, что скажут о главном в торжественный вечер. Я молила святых отпустить мне грехи, задувая тихонько церковные свечи. Я просила избавить тебя от невзгод, от мучительной боли, болезней, скитаний. Если все-таки в будущем встреча нас ждет, пусть не станет она для двоих испытанием. Если спросишь меня, как тебя я нашла среди множества лиц, друг на друга похожих, ты был спрятан во мне. Ты — мой дом, мой кишлак. Ты коснулся меня, и мурашки по коже. Я боюсь разбирать по составу любовь. Ни к чему нам с тобой эти пылкие речи. Вместо тысячи самых изысканных слов обними меня нежно за хрупкие плечи.